Эту песню наблюдает пламя, я красная жрица, спою вам о ней. Мой последний балкон с железным престолом. Песнь зовет, смертельная из-за льда. Сверху могучий лен, дракон сокрушен. Иначе они отнимут мой трон. Ты понимаешь, Джон? Я понимаю, ведь это был мой трон. Но ты позволила ему бить меня. Помнишь, как я умирал? Как я разрывал горло руками? Прости. Прости меня. Тише. Кто-то идет сюда, мать. Я должен тебя оставить. Серсея, получили послание? Да. Он умеет писать? Не знала. Древний Валерий. Здесь написано. Я иду за тобой, моя королева. Прекраснейшая из всех. Ему нужна Серсея. Ему нужна Дейнерис. А у Древний Валерийском нет рода. Поэтому письмо можно перевести и так. Я иду за тобой, мой король. Прекраснейшая из всех. Джон? Что же, приятно чувствовать себя в безопасности. В безопасности? Возле Серсея Ланнистера? Осторожно. Мы заключили перемирие, но я могу и передумать. А теперь уходите. Я хочу побыть одна. Надо убить их всех. Хватит, Серсея. В «Игре престолов» либо побеждаешь, либо погибаешь. Джоффри знает это. Ты снова видела Джоффри? Но наш сын умер. Мне кажется, я схожу с ума. Тебе нужно отдохнуть. Идем со мной. Надо убить их всех. Ланнистеров, короля ночи. И меня? Ведь это я заключил союз с Серсеей. Когда приходит зима, одинокий волк умирает, но стая живет. Ты тоже волк. Не забывай об этом, Джон. Санса никогда не простит меня. Ведь Ланнистеры погубили почти всю нашу семью. Однако в одном она права. Ты должен победить короля ночи. Короля ночи не смогли победить драконы. Возможно, валерийская сталь одолеет. Драконы, воплощение огня. А ты особенный, Джон. Ты Старк, и ты Таргариен. Лед и пламя. Я защищу тебя и нашего ребенка. Моя королева, вы беременны? За это нет, он беременен. Надо выпить, Джон. Ваше Величество, не логичнее ли в вашем положении уплыть за море? Я не могу оставить Джона, поэтому за море отправитесь вы, чтобы кое-что доставить мне оттуда. Мой корабль всегда наготове, королева. Что ты хочешь? Все твои дети мертвы. Мать ведь должна быть со своими детьми. Здесь для тебя ничего не осталось. Пей. Нет, я не могу. Ведь родится дитя. Дитя? Но как же я? Ведь я так люблю тебя, мама. Что? Ты не Джоффри? Кто ты? Ария Старк. Вот что такое игра лиц. Когда я пытаюсь разгадать чьи-то намерения, я тоже играю в игру. Я предполагаю худшее. Ты убила бы нас всех, не так ли? Но умрешь ты. Нет, нет, я не могу умереть. Валар Маргулис, все люди смертны. Зима пришла за тобой, Серсея Ланнистер. Серсея? Серсея! Нет, прошу,
Нет, не оставляй меня. Я пришел за тобой, королева Севера, Санса Старк. Что? Отпусти ее! Когда-то я воевал за короля Севера, и в награду мне была обещана его сестра. Но меня предали. Король не пожелал отдавать мне свою сестру. Тогда старые боги заточили меня на севере на 1000 лет. И теперь боги мертвы. Я вернулся за тем, что мое по праву. Выбирай, король севера, твоя сестра или твоя королева. Нет, Джон. Прости, Санса. Что ты делаешь, Джон? Ненавижу тебя. Ты предал нас. Ты предал север. Нет! Я лед, она огонь. Лишь одному из нас есть место в мире. Теперь наступит долгая ночь. Ты получишь корону изо льда, моя королева. И я больше не буду одинок. Дэнни. Ты меч во тьме. Выжить должны только волки. А разве он волк? Нет, он дракон. Я сожгу город. Отныне новый железный трон будет на севере, в Винтерфелле. Тирион, преклоните колено перед королевой семи королевств. С чего бы мне, сказал тот лорд, склоняться пред тобой? Вы сгорите, это будет ужасная смерть. Нет! Старки, подожди город! Горела армия мертвецов, которую привел за собой король ночь. Королевский замок горел. Желаю три дня и три ночи. Почему их тела не сгорели? Таргариен от крови дракона. Дракону не страшен огонь. Кто это с вами? Я Мелисандра, жрица владыки света. Почему не сгорел Тириан Ланнистер? Я думаю, потому что он Таргариен. Выходит, я бастард? Вот бы отец обрадовался. Если я попытаюсь воскресить твоих, я умру. Выбирайте, Варис, кто? Дейенерис. Мы просим владыку пролить свой свет и вывести душу из темноты. Мы молим владыку зажечь свечу, которая погасла. Жизнь, а не смерть. Из пепла огонь. В извечном пламени восстань же вновь из темноты в свет. Есть еще ребенок. Вы обманули меня, Варис. Возвращение, Ваше Величество. Я выполнил ваше приказание. Джон, и я! Я привезла 3 драконьих яйца! Джон, кто? Волки. Кто на троне? Санса Старк. А еще сегодня мы узнали, что Тирион Таргариен. Бастард, коллег. Я питаю слабость бастардам, калекам и сломанным вещам. Вы станете моим королем, Тирион. Такова награда за верность. Моя королева! Это большая честь для меня! Но ведь же будет и расплата за предательство. Из вас выйдет хороший король, Тирион, хотя довольно маленький. У меня будет большой дракон. 3 дракона. С 3 драконами ваш предок Эйгон Таргариен завоевал 7 королевств.
И я поступлю, как Элеган. В Хагар. В Мираксас. Немножко чихался. Валерион.